Какая замечательная нынче осень стоит. Наслаждайтесь, душа моя. Не сегодня-завтра дожди пойдут. Да уж, посереет все, разлохматится. Но в данный момент абсолютное благолепие. Чистая правда. Повезло. А не зайти ли нам сей же момент по такому случаю в трактир? Какой же трактир в лесу, Пал Палыч? Есть тут один. Про него мало кто знает. И где же? А вон, прямиком под теми кусточками. Экий вы выдумщик. Так подгадать. Честное пустословное, это не я. Тут все, чтобы заморить червячка без цели осоловеть. Сия процедура зовется наход ноги. Ну, угощайте уже. Перво-наперво подцепляем упругого рыжика. Непременно облагораживаем сметанкой этого засранца. Далее следует взять ароматный дуэт ржаного хлеба да жирной бочковой сельди. Букетик лука для достойного аромату. А в другую руку соленый огурец из дубовой кадушки. Ну, невозможно терпеть уже. И вот тепереча с чувством следует употребить все поочередно. Пал Палыч, обождите-ка. Что такое? Сдается мне, чего-то здесь не хватает. Не понимаю вас. Ну, а запивать чем? Тут же родник недалеко. Какой родник? К такому полагается чего-то покрепче воды. Не узнаю вас. Вы же всегда против этого самого. Я против, когда не к месту. А тут это необходимая деталь. Не сплю ли я? Вы действительно это сказали? Можно подумать, у вас ничего нет. Ну, ежели вы настаиваете, есть кое-что на донышке. А большего и не требуется. Чудеса! Вчера здесь на донышке было. Пал Палыч. Просто попробуем. Клюковка с пихтовой веточкой. Неужто хоть что-то показалось вам не к месту? Да нет, все было очень даже к месту. Ну, вот видите. Сосуд не разбейте, пожалуйста. Не переживайте. Не буду, душа моя.